Всем привет, друзья! Сегодня у нас борьба со скрипом ручников. Как говорил ранее, я уже солидолом обрабатывал эти места, но оказывается скрипело не здесь, а вот в этом месте. Вот сейчас сделал, здесь просто обработал солидолом, вот в этом месте и вот в этом месте. А здесь получается взял вот такую трубку, кусочек отрезал, то есть просто утолщил немножко, и также пройдусь немного солидолом сейчас. И вот я думаю, тросик у нас будет по крайней мере меньше скрипеть. Кстати, пришлось снять кожух, вот этот вот защитный. Сейчас тоже болты обработаю и поставлю. Так что, кому не помогает вот это вот скрип, имейте в виду, скрипеть еще может вот в этих местах. Вот. Намазюкал. Здесь тут вымываться не будет, смазка здесь кожух не дает ей вымысти. А вот здесь тут, хотя здесь тоже нет, здесь вот вымывает солидол. Но солидол хорошо помогает. В общем, вот так вот, друзья. Кому интересно, подписывайтесь. Может быть, что еще снимем. В общем, поставил я защитный кожух. Все прикрутил. Все обработал медной смазкой, чтобы не закисало. На удивление все открутилось без проблем. В общем, как и говорил, здесь обработал солидолом под этим кожухом. Ну и здесь добавил солидол на всякий случай. В общем, будем наблюдать.